Здравствуйте, мои дорогие. Вот еще одно стихотворение философское получилось. «Поменяет ветер время». Послушаем. «Поменяет ветер время, поменяет жизни ритм, распылит по миру семя, изменяя алгоритм. Семя всходы в мир пропустит, разрастется что-нибудь, красоту в глаза напустит, свет напустит. Это суть. На полянке щебетание, красота, как в Рождество, только пресное внимание не заменит волшебство, не изменит отношения, не простит чужих обид. Хорошо все для сравнения, только сердце так болит. А болит оно от жажды, жажды жизни на века, как страдает в боли каждый, взор бросая в облака. Что там в синей, в вечной жизни, что грядет из года в год? Крепче зубы свои стисни, да закрой покрепче рот. Не кричи на волн раскаты, не кричи на берега. В жизни сами виноваты, да отлежены бока. К солнцу взор направь, да к небу сохрани улыбки дар. Будь счастливым человеком, ставь за дружбу самовар». Спасибо.